Bless you. Чего-чего? Bless you, говорю. Это типа «будь здорова»? Ну да, переводится типа «будь здоров», но на самом деле дословно «благословляю тебя». А, спасибо. Ну, короче, откуда это пошло? Когда была чума в Европе, Угу. и человек чихал, они сразу говорили «благословляю тебя», потому что предполагали, что скоро ты кони двинешь. Нифига себе. Мгм. И до сих пор это так и осталось, говорим в английском «благословляю тебя».